Хотелось бы сакцентировать внимание на целях и задачах, которые перед собой ставит наш Совет. Основной целью является консолидация предпринимательской и бизнес-среды нашего региона, то есть Черниговской области. Также одним из приоритетных направлений работы Совета будет защита прав и координация деятельности предпринимательского сообщества. Следующим моментом, немаловажным, я думаю, будет обеспечение коммуникации, то есть обеспечение обратной связи между представителями власти и предпринимательской средой. Также, допустим, совет будет заниматься общественным мониторингом и оперативным реагированием на решения, которые власть предлагает, либо внедряет в жизнь. Хотелось бы подчеркнуть, что особенностью нашего Совета является формирование его снизу, то есть формирование конкретно от предпринимателей к власти. В совет, вошли предприним... В совет вошли представители реальных, действующих предпринимателей, предприятий и общественных организаций нашей области. Совет не имеет политического окраса, он объединил представителей разных политических сил ради одной идеи защиты предпринимательского сообщества.